Бля, черный дым. Да, блин, пацаны, всем привет, мы тут жгем куртки в нашем пире, в нашем пире, вот он. Блять, смотрите, упаковочка, и вы меня бросаете. Да, видите, все нахрен. Мы тут еще сломанный зажиг сломали, а ну зажгли. Кстати, да, кстати, там бомж живет, кстати. Да, вот мой рюкзак, а тут полный пиздец. Блять. Здесь все горит. Дым вон туда поднимается, понимаете, какой дым сейчас идет у нас? Вот так вот. Опачки, стоп! А если вот эту положить? Не надо, не надо. А если вот так положить ее? Блять, ты все портишь, долбоёб. А что будет, если она так будет? Она будет гореть нахуй сейчас. Вон горит. Ой, бать, ой, блядь, тут ремень желтый. Картон, тут картон остался. Ебать. Пиздец. Видите? Слышите звук, как плавится это все? Слышите звук? Это все плавится. Если наши тут, если что, мы сбежим, это не были не мы. Да, ну только, блядь, сука, у меня черный дым пошел нахуй. А черный дым это плохо? Да. Что это? Это мусорный дым. Это из-за мусора. Да? Да, у нас тут тоже пир был, только здесь какой-то пиздец произошел. Там до сих пор домовуха, Да, блядь. кстати. А у нас тут же прям жесткий пир, нахуй. О, бля, еще пластик ложи, нахуй. А пластик хорошо? Да, тоже пластик хорошо горит. Блядь, я вниз ставлю сюда. Нихуя. За шапочкой. Долбоеб. Шапочка. Ну, шапочка свалилась, блядь. Ради шапочки идет туда, блядь. Блядь! Сука, ебать! Долбоёсер! Долбоёсер, блядь! Блядь. Гори, нахуй. Что ты не горишь? Гори. Да сейчас дай ей поджеться. Бля, у нас здесь эта хуйня горит. Реально. Сейчас. О. Бля, у меня помнишь, после пир у меня листики подплавились? Помнишь, после пир? Помнишь, после пир? Смотри, что с листиками сделал, зашипил. Что за хуя? А, блядь, она мокрая, блядь. Охуеть. Отсюда надо срывать хуйню вот эту. Бля, смотрите, все, началось нахуй реакция какая-то. Там еще лежанка горит. Здесь дохуя. У нас был картон сначала, картонный пир. У нас, да. Охуеть. У нас сначала был картонный пир, потом уже вот этот, самый мощный. Кстати, мы ремешок бросили туда. Да. Он уже зажегся нахуй. Блять. Бля, кинь лежанку, пусть она горит. Блять. Кинь лежанку нахуй. Давайте вот сюда вот положим, может она там. Бля, вот эта хуйня, которую нам давали, чтобы жарить, я ее побросил нахуй, она горит. Бля. Нам нечем больше гореть. Бля, кидай палочки рандомные. Блять, салфеточку, нахуй. Кидай палочки. Блять, это пиздец нахуй. Это полный пиздец. Погнали за картоном быстрее. Бля, сейчас накидай дохуя палочек, чтобы они поддерживали огонь. А ты иди за картоном быстрее. Кидай, там картона больше нет. Ой, блядь, там же двери есть картон, который ложить вот. Быстрее, перстик. Так, подождите, сейчас на несколько секунд отключим. Так, продолжили. Какой хуйни взяли? Снова. Еще пиздец какой. Да я взял. Уже подушечка. Да она же подождется. Да? Блин! Смотри, как быстро. Подушечка. Блять. Просто минус подушечка. Блять, реально. Бомжам все уничтожили. Если бомжи, если вы смотрите это видео, простите. Чтобы вам сожгли подушку. Блядь, это ты нихуя не снимаешь. Да снимаю, блядь, сам смотри. Охуенно, пизда. Да, подкидывай. Ебать. Это с пластиком. Блядь. Подожди. Блядь, блядь, сука. Воняет от курток, это пиздец. От курток. Я дома обязательно мыться буду.
Это точно уж. Блять, ну сапир нахуй. Пиздец. Блять, воскресенье, а завтра школа. Блядь, охуенно. Да завтра нет школы, завтра тоже выходные. Даже завтра понедельник. Да, завтра тоже выходные, кажется, если не знал. Блядь, надо загореть тоже. Хуйня это. Блять, до сих пор дым нахуй. Ебать. Охуенно. Блядь, здесь дохуй. Ебать нахуй. Чисто. Блять, подожди, вот эта палочка нужна. Главное. Блять, у нас тут куртка, у нас тут 2 куртки горит, лежанка и вот эта хуйня. Блять, мы лежанку нашли. Да. Что нам не отдали? Хз, вы нам не сказали. А мы не знали, что она у вас есть. Ну, на помойке надо было быстро искаться после. Блять, я туда палку горячую положил. Гений. Точнее, гей. Ебать, блядь, вы, сука, отъебись нахуй, здесь черный дым нахуй идет. Дайте мне то, что хорошо горит, я это сделаю. Блять, курить, смотри. Курево, смотри, курево, блять. Блядь, я не знаю, что хорошо горит, но я знаю, что хорошо горит, это картон. Стой, иди, найди картон, стой, найди картон. Не, найди-ка картон. Блять, вот смотри, что он. Вот дерево тоже хорошо горит, причем. Бать. Это видно, потому что отлично. Да, она что сгорит. Ебать. ты снимаешь? Да. О, охуеть. Потом можем показать. Давай ты уйдешь, потом покажем, что получилось из этого. Я сейчас хочу сухие ветки в костер скинуть. Давай. Мы тут жесткий прям, жесткий пир. Параша, держава наша. У нас костер уже горит этот 10 минут. Дайте мне, ты забыл сказать. Ты забыл вот это вот добавить, блядь. Добавляй всякие ебацкие веточки. Сексуальный? Ой, блядь, я нашел только вот эту хуйню от специальных вот таких патрончиков. Помнишь таких специальных? А, у меня да. Все, я ее нахуй. Подожди, они не бабахаются там? Пистоны, блядь. Если бы не от порох там. Не знаю вопрос. Не надо стекло кидать, она разобьется на мои кусочки. Да, смотри, вы эту хуйню за... Надо поджигать. Блядь, там моя вода, ты охуел. Да пидорас нахуй. Да, это. Ой, блядь, тут слизнячок нахуй. Помнишь, с чего это начиналось? Что? Что? С чего начиналось? Ну вот с той картоночки, куда мы заложили уголь. Да, это начиналось все с картоночки, в которую мы положили уголь и сожгли. А теперь эта картоночка нам, и теперь это огонь из картоночки переместился. Тут куртка горит. Костер из курточки. Блять, по куртке уже пизда пришла, это точно. Почему? Можно еще деть. Давайте мне сухие палки, а я буду кидать. Вот отсюда просто нет дыма. Блять, я Вы это слышите? Смотрите, слушайте. Блядь, Ну, блядь, тут везде дым будет ебать тебя. Потому что тут он скажет, ты что? блядь, бедная бутылочка. Реально, блядь. Нахуй ветки теплые. Да, блядь, это дым. Придем домой обязательно мыться. Точно, блядь. Бать, палочки нахуй. Гениальная идея. Не надо брать, это уже пизда придет. Бля, тут муравей охуел. Сука, ты что сделал? Ты все испортил, блядь, положи обратно. Положи обратно. Блядь, подожди. Стой. И уже не подушишь, нахуй. Да ладно. И ложи ее снова. Сейчас, я хотела... Она ее зовет. Кабину. Не надо. Давайте на нас все спала. Ебать. Наша параша, держава наша, наша параша, держава наша. Да все, да положи так. Сука. Да я боялся. А я не трус, блядь. Зато я тут, блядь, охуенно, блядь. Пока, блядь. Пиздец.
пиздец. Ой, веревочка какая-нибудь. Нихуя себе. Кидай ее нахуй. Бля, это мусорный костер. Это у нас не обычный пир, у нас мусорный пир нахрен. Ой, бля, чё я нашел, бля? Сейчас будет столько дыма, блядь. Не надо. Все, пизда. Давай, не надо. Сжигай нахуй. Эй, Проверяем, горит ли пенопласт. проверяем. Блядь.